Ребята, это продолжение. Ребята, стучится она. Ой. Где она стучит? Ребят, она по-немецки говорит, ребята, по-немецки. Я сейчас услышу, как она говорит. Ребята, капец, капец. Успокойся, я тебе говорю. Пипец, а. Что ты там кидаешь? Еще там что-то орет. Когда она отдохнуть даст нормально, а? Дура сумасшедшая. Психушку ей уже давно пора. Вообще. Сумасшедшая. Вот я только что включил телек, сейчас работает. Пиздец, сумасшедшая дура. Чё ты там орёшь? Не ори! Дура, блядь. Пиздец. Психушки я уже давно пора. Пиздец, дура. Вот что, ребят, смотрю. Да. И как начнет долбить, это уже, ребята, вторая часть. Да. Ну ладно, сейчас снова заканчивать будем. Вторая часть это была. Давайте, всем пока.